Ну что, знакомая история? На бумаге-то проект просто идеальный. Все метрики зеленые, команда рапортует об успехах, а потом бац, и все летит к чертям. Как так-то? Вот сегодня мы копнем поглубже, чтобы понять, какая невидимая сила на самом деле рулит всем процессом. Так почему же проекты тонут, когда, казалось бы, все отлично? Это ведь настоящий детектив. Улики кричат об успехе, а на деле катастрофа. Давайте проведем собственное расследование и выясним, что это за невидимая рука, которая сталкивает идеальный, на первый взгляд, проект в пропасть. И давайте сразу к главному подозреваемому. Думаете, это тот, у кого должность круче? А вот и нет. Главный тут тот, кто контролирует информацию. Настоящая власть в проекте определяется не красивой схемой в оргструктуре, а тем, как выстроена архитектура доступов. Вот послушайте. Кто контролирует доступ и знания, тот реально управляет проектом, даже без формального права принимать решения. Понимаете, все эти формальные подписи, решения, зачастую они просто узаконивают то, что уже и так случилось на информационном уровне. Власть — это не ручка в руке, а возможность подсунуть ту самую реальность, на основе которой эту ручку и используют. И когда мы говорим «доступ», речь, конечно, не про логины и пароли от системы. Нет, доступ — это настоящий рычаг власти. Это возможность заглянуть за кулисы, увидеть сырые, непричесанные данные, повлиять на события до того, как их упакуют в красивый отчетик для начальства. Смотрите, у этого доступа есть 4 измерения. Первое — технический. Ну, это понятно. Доступ к коду, логам, базам. Дальше информационный. Кто видит реальное положение дел, а не отчеты. Третий — процедурный. А вас вообще зовут на совещание, где все решается? Но самый хитрый и самый коварный — это временной доступ. Потому что какая разница, насколько точные у вас данные, если вы узнали о проблеме на неделю позже всех? Вы уже живете в прошлом, в искаженной реальности. Ну а теперь давайте познакомимся с действующими лицами этой драмы. И с теми самыми точками, где правда обычно и застревает. Так, перед нами так называемая EPG-модель с ее ролями. Давайте по порядку. Наблюдатель или watcher — это, по сути, глаза и уши руководства. Он готовит отчеты и создает, ну, скажем так, официальную версию событий. Дальше оператор. Operator. Это руки проекта, инженер, который первым видит, что что-то сломалось. Проблема в том, что его крик часто никто не слышит. Судья — judge, это голова, он принимает решения. Вот только принимает он их на основе красивых отчетов наблюдателя, часто в полной темноте. Ну и, наконец, енох, энох. Это такой независимый хранер, который должен все честно записывать, в теории. На практике же он обычно узнает обо всем последнем, когда уже поздно. И вот мы подошли к ключевому понятию «узел удушения знания». Что это такое? Это может быть конкретный человек, без которого никто ничего не знает, потому что все у него в голове. Или это может быть процесс, например, еженедельный митинг, где сырые факты превращаются в удобные для всех выводы. Это именно то место, та черная дыра, где правда исчезает на пути к тем, кто принимает решения. Окей, а как понять, что с проектом что-то не так, что его информационная система больна? Есть очень характерные симптомы. Давайте посмотрим на них. Вот вам чек-лист, прямо по пунктам. Первый красный флаг, отложенная правда. Проблему нашли в понедельник, рассказали о ней только в пятницу на совещании. Знакомо? Второй, фильтрованные отчеты. Наверх летят не факты, а чьи-то красивые интерпретации этих фактов. Третий, закрытые метрики. Ключевые цифры видит только ближний круг. И четвертый, техническая непрозрачность. Вообще непонятно, кто, когда и почему принял решение, нет никаких следов. Если хоть что-то из этого отзывается, будьте уверены, это не случайность, это симптом системной болезни. Так, с симптомами разобрались, но что делать-то? Хорошая новость в том, что есть вполне конкретный набор инструментов. 5 шагов, которые помогут провести настоящую диагностику проекта. План такой. Сначала карта доступов, кто что знает и когда. Потом ищем узлы удушения. Дальше проверяем так называемый канал правды. Устраиваем аудит отчетом и в конце ставим диагноз. Поехали по порядку. Итак, шаг первый — карта доступов. Берем и рисуем простую таблицу. В одной колонке роль, в другой к какой информации у нее есть доступ. И самая главная колонка — когда она это узнает. Вот эта разница во времени, этот лаг, он как рентген просвечивает всю реальную иерархию власти в проекте. И на что тут смотреть в первую очередь? А вот на это. Если наблюдатели, то есть те, кто готовит отчеты, стабильно узнают о проблемах раньше судьи, который принимает решение, все это диагноз. Значит, информация не просто идет наверх, она там фильтруется, задерживается, причесывается, система больна. Шаг второй — ищем те самые узлы удушения. А как их найти? Задайте себе один простой, но страшный вопрос. Если завтра уволится этот человек, что у нас сломается?
Вот любой ответ на этот вопрос, любая фамилия — это и есть ваш узел удушения. Это системный риск, ходячая бомба замедленного действия. Дальше, шаг номер 3. Проверяем канал правды. Идея тут простая. Чем меньше посредников, тем лучше. Вот эта цифра 2 на экране — это, можно сказать, предел. В идеальном мире плохая новость на пути от того, кто ее нашел, до того, кто решает, что с ней делать, не должна проходить больше, чем через 1-2 человек. Потому что любой ручной пересказ — это игра в испорченный телефон. Это всегда риск искажения. Если инженер-оператор увидел красный алерт в системе, то руководитель-судья в идеале должен увидеть тот же самый алерт, а не его вольный пересказ в презентации. Чем короче путь, тем больше правды в конце. Шаг 4. Аудит отчета. Берем любой свежий отчет о статусе проекта и как хирург препарируем его. Разделяем на 3 слоя. Первое. Где тут сухие неоспоримые факты? Цифры из логов, например. Второе. Где тут уже пошла субъективная интерпретация этих фактов? И третье. Какие выводы из всего этого делается? А вот вам и лакмусовая бумажка для проверки. Хороший отчет — это когда судья, посмотрев только на факты, может сам прийти к тем же выводам, что и автор отчета. Если же выводы автора без его устных комментариев, тут я имел в виду, вообще непонятны, значит, перед нами не отчет, а манипуляция. И, наконец, 5-й решающий шаг. Нужно просто закончить одну фразу. В нашем проекте доступ к правде блокируется на уровне. Попробуйте честно на это ответить. Ответ и будет вашим диагнозом. Он укажет на самый корень проблемы. И вот здесь, внимание, самый важный момент. Правильный диагноз, он всегда про систему, а не про людей. Проблема не в том, что Вася плохой, а в том, что роль, на которой сидит Вася, позволяет ему быть фильтром. Лечить надо не людей, а сломанные процессы и дефектные механизмы доступа. Искать надо не виноватых, а архитектурные ошибки. Что ж, мы подходим к главному выводу. Настоящее управление проектом — это не про тимбилдинги и культуру доверия, и даже не про поиск правильных людей. Это про архитектуру, про создание такой системы, в которой скрыть правду будет просто-напросто сложнее и неудобнее, чем ее показать. И вот 4 золотых правила такой архитектуры. Первое. Ранний доступ всегда лучше полного. Лучше узнать о проблеме на 10% сегодня, чем на 100% через месяц, когда будет поздно. Второе. Факты главнее интерпретаций. Сырые логи всегда честнее красивой презентации. Третье. Сделайте так, чтобы скрывать было сложнее, чем раскрывать. Прозрачность по умолчанию. И четвертое. Нужна независимая фиксация реальности. Тот самый енох, который записывает все как есть, даже если это кому-то не нравится. И закончить хочется вот какой мыслью. Проекты тонут не тогда, когда кончаются деньги или время. Они тонут ровно в тот момент, когда правда теряет доступ к решениям. Так что управление доступом к информации — это, по сути, и есть самое настоящее управление проектом.